Сейчас я вам еще другое скажу. Вчера у нашего дирижера был день рождения. Поэтому ждите дирижера на Казани. Вы знаете, я только единственное, что я... Сережа, что ты не объявил вот это вот, что в начале концерта, а? У людей было бы хоть время сходить в магазин, какой-то подарочек купить, правильно? Что они сейчас уже успели? Уже ничего, я остался без подарка, понимаешь? Такие вещи всегда надо в начале делать, правильно? Спасибо, спасибо. Самый большой подарок для нас всех – это ваше присутствие в зале. И то, что вы здесь с нами, для нас это самый большой подарок. Спасибо вам. В заключение, так сказать, концерта, как подарок, да? Не знаю, мне нравится фильм вот «Пираты Карибского моря». Такой, он какой-то, что там есть такой. Вот мы сейчас вам сыграем музыку оттуда.